Хочу представити вам наступну нашу гостю. Це косметолог Оксана Мігіда. Доброго ранку, Оксана. Добре утра. Дякую, що знайшли час та завітали до нас. Тож почнемо: сонячне випромінювання, настільки воно шкідливе для нашої шкіри. Действительно, вы совершенно правы, потому что солнышко, оно приносит нам не только радость, тепло, красоту, также солнышко иногда может и навредить, поэтому необходимо его немножко побаиваться и себя защищать от этого. Но в первую очередь все, наверное, с этим всегда сталкивались, что солнце может сделать ожоги, угу. когда люди загораются, тем может произойти ожог. Также солнце у любителей часто загорать может вызывать раннее фотостарение, то есть раннее появление морщинов. И третья основная наша причина да, нехорошего последствия воздействия ультрафиолетовых лучей на, на кожу может привести к пигментации. Пигментация. Давайте зупинимося на этом, чтобы нашим глядачам было лишь, каким чином выникает и как бороться с ней. Хорошо, я вам расскажу. Пигментация, она есть разная. Есть врожденная и приобретенная. Приобретенная еще называется индуцированная. Врожденная пигментация, это когда человек рождается уже с пигментными пятнышками. И на протяжении всей жизни они уже никуда не тянутся. Будет он загорать, не загорать, эти пятнышки будут находиться на его коже. Врожденная пигментация, она приобретается в течение жизни. В нашем организме есть клетки, которые называются меланоциты. Именно они вырабатывают пигмент меланин. Вот эти вот клеточки, меланоциты, они своего рода напоминают как бы ладошку. И вот от этой ладошки, от этой клеточки идут ответвления, вот как наши пальчики, по которым и проходит вот этот пигмент меланин, который, доходя до нашей кожи, должен там распространяться и как бы укладываться равномерно, делая своего рода защитный барьер на коже от ультрафиолетового излучения. и то есть, пигментация это окрашивание определенного участка кожи вот этим вот пигментом меланина. Но иногда в организме человека происходит сбой. Это бывает по разным причинам, особенно у женщин прием гормональных таблеток, при нарушении гормонального фона. Я думаю, очень многие слышали, сталкивались после родовая пигментация, возрастная пигментация, когда также у женщин наступает климактерический период и идет уже сбой в организме гормонального фона. Неправильное использование косметических средств и также прохождение курса химических пилингов в летний период, в активное солнце. Это запрещено делать. Вот именно тогда происходит сбой, и поэтому меланин, вот этот вот пигмент, он распространяется уже неравномерно на слоях кожи, а идет выброс его где-то в определенный участок кожи. И вот именно кожа там окрашивается и происходит пигментное пятно. Якою про пигментацию мы поговорили, а как что до фотостарения? Вы говорили про это. Я сейчас объясню. Я просто хочу закончить еще пигментацию, угу. да, рассказать, что если у вас появилась пигментация, не лечитесь самостоятельно. Пожалуйста, срочно идите к дерматологу либо к косметологу. Очень важно установить причину этиологию вашей личной пигментации, потому что как будет правильно установлена причина, так будет правильно подобрано лечение. Это может быть вам доктор назначит курс химических пилингов, uh -huh. потому что послонно отшелушивается слои кожи для того, чтобы добраться вот где пигментация, где меланин, был его выброс, и его также убрать из слоев кожи. Может быть, и вам понадобятся какие-то препараты, которые снижают выработку меланина, и может быть даже курсы инъекционных препаратов. Это а, мезопрепараты, мезотерапия особенно делают со скорбеновой кислотой, потому что она дает хороший осветляющий эффект кто любит пользоваться народными средствами покупает кремы, пожалуйста кремы на основе сои на основе петрушки, потому что она тоже дает хороший осветляющий эффект но такое вам доктора не назначат я все-таки рекомендую пойти на консультацию к дерматологу либо к косметологу и фотостарение, да, вы задали да. мне вопрос очень хороший, что же такое фотостарение Солнце, оно имеет два вида лучей: короткие лучи и длинные лучи. Вот нам с вами нужно бояться длинных лучей. Короткие лучи называются УВБ, есть такая аббревиатура. Длинные лучи называются УВА. Вот длинные лучи, они очень-очень опасны. Они могут проникать через стекло, и они проникают в очень глубокие слои кожи. Они проходят все слои эпидермиса. Напомню, кожа состоит из трех слоев. Эпидермис, дерма, гиподерма. Эпидермис имеет пять слоев, дерма три слоя, и гиподерма это подкожно-жировая клетчатка. Так вот, длинные солнечные лучи, УВА, они проникают через все слои эпидермиса, их 5, и даже до дерма они доходят, в 3, там три слоя в дерме. И вот именно эти длинные солнечные лучи, они уничтожают коллаген и эластин, разрушают. Это то, что отвечает за нашу красоту и молодость. Коллаген и эластин делают кожу эластичной, делают ее увлажненной, подтянутой, и солнце берет это все и разрушает. Очень обидно и очень неприятно. Поэтому нам необходимо себя защищать. Я принесла и вам сегодня хочу так, показать, да, это что есть много солнцезащитных средств. Они разнообразны, и вы все всегда слышали, что есть такая аббревиатура SPF. SPF это солнцезащитный фактор. Угу. Он бывает разный, да, вот мы потом видим с вами, что после СПФ там идет разные цифры, 15, 20, 30, 50, не, кому что покупать. Вот эти вот цифры, это коэффициент защиты. Ага. Потому что разные люди и разным нужно разное средство, ну, разное средство, да, нужно подбирать. Я буквально вот самые основные типы, фототипы вам расскажу. Возьмем, например, светлокожих людей у которых очень светлая кожа, у которых светлые волосы, голубые глаза, таким людям, конечно же, необходимо максимальное солнцезащитное средство. И им безопасно находиться на солнце от 5 до 10 минут. Все. Затем люди могут получить ожог. Дальше идут, ну, средний фототип, это у которых нормальная кожа, розового цвета, русые волосы, зеленые глаза, таким безопасно находиться на солнце от, примерно 15 минут. Ну и смуглая, смуглый тип кожи, люди с таким типом кожи имеют черный цвет волос, темный цвет волос, карие глаза, им безопасно находиться на солнышке от 15 до 20 минут. Вот, то есть... Примерное время безопасного нахождения на Солнце составляет 15 минут. Мы с вами пошли в аптеку, либо в магазин и хотим купить солнцезащитное средство. Смотрим SPF, ну 30, да, возьмем. Что мы делаем? Мы вот эту 30 цифру умножаем на 15 безопасное время нахождения на Солнце. 15 минут. 15. Умножаем на 15, получаем 450 минут. Делим на 60, потому что в одном часе 60 минут. Получаем семь с половиной часов. То есть, если мы приобретем себе средство и нанесем его на тело SPF 30, мы можем находиться на солнышке безопасно в течение семи с половиной часов. Но если вы пошли в море, покупались, вытерлись, также нужно необходимо снова нанести средство на кожу. В аптеке очень большой выбор в магазинах этих различных средств. Существуют средства для даже для деликатных участков э, лица, это вот, где более тонкая кожа, там больше будет защиты. Сама будет биля, ближе да, до да. да, совершенно верно. Mm -hmm. Также детская кожа, она более тонкая, более восприимчивая. И хочу обратить ваше внимание, что солнцезащитными средствами необходимо пользоваться всегда, уже начиная с сегодняшнего дня, потому что солнышко уже становится более активно. Не, э, не только когда мы едем на море. Даже когда мы выходим на улицу, мы наносим солнцезащитное средства. А как что до деток? Чи все кремы им подходят? Детские. Есть специальные детские средства. Там прописано, так? Да, конечно. Детские средства. Еще бы я вам порекомендовала, что солнышко, оно очень пересушивает кожу. И поэтому также есть и в аптеках, в магазинах средства, которые после загара, они очень хорошо увлажняют кожу. То есть мы этим предотвращаем с вами фотостарение и развитие пигментации. А как, например, для вагитных женок? Чи может быть какие-то проблемы с выбором крема? Нет, проблем с выбором крема не может быть, им также нужно защищаться, но у, у беременных женщин там вообще отдельная история, потому что гормональный фон очень сильно как бы uh -huh. идет дисбаланс гормонального фона, и поэтому у беременных женщин может возникнуть послеродовая пигментация, это уже затем лечат доктора. Но э, всем необходимо пользоваться солнцезащитными средствами, особенно беременным женщинам, особенно светлокожим uh -huh. людям, и особенно у, людям, у которых уже есть проблемы, допустим, была АК была угревая болезнь, это все ушло, и на личике осталась местная пигментация, то есть вместо прыщиков остались вот эти вот пятнышки uh -huh. темного цвета. Для того, чтобы это еще не спровоцировать и большему увеличению пигментации на лице, нужно более активно использовать солнцезащитные средства. А какие могут возникать еще проблемы, например, с передозуванием? Может, будет и продюсировать? Нет, ну конечно же, я думаю, не будет приятно человеку, если он нанесет и будет весь вот ходить с этим кремом, с толстым слоем, блестеть, оно жирное. Поэтому нанесли, э, я уже рассказывала, как угу. мы наносим правильно крем. Нанесли, дали 15-20 минут впитаться, э, потом промокнули салфеточкой, все, что не нужно, кожа отдала. И салфеточка в себя впитала, а все, что необходимо, кожа забрала себе. Дуже чудово. Звичайно, сонце хочеться поніжитись, але потрібно пам'ятати про здоров'я, так? Скажіть ще, будь ласка, от таке питання. Чи можна як із дозуванням це відбувається? Ну, от, нанесли ми крем, так? Да. Потім, наприклад, якщо змили, то знову нанесли. А якщо пройшло 7 годин і ми знову наносимо, чи не забувається якось пори? Нет, Нашкида. вы знаете, в принципе, ну, больше 7 часов на солнце такое бывает редко. Да, как бы, особенно нам необходимо в активное солнце пользоваться солнцезащитными средствами. Никакого забивания пор не будет, потому что это хорошие косметические средства, которые также были разработаны специально, они тоже помогают и увлажнять кожу. Это специально помощь нашей коже именно в активное солнышко. То есть никакой шкоды? Нет. Можно будет. Передозировки передозирование этими препаратами не будет, никакого забития опор не будет. Пожалуйста, защищайте себя, будьте красивыми, да, и будьте всегда молодыми. <свят> дякую, Оксана, дякую за то, что нашли час. Заходите еще. <свят> Спасибо, всего хорошего, до свидания.